Hare
Вам как понравилось наше выступление? Мы путешествуем уже очень долгое время по Кавказскому побережью, и многие люди спрашивают, откуда взялись такие чудаки в странных одеждах и со странными прическами. Правда, мы чудаки и странные только на первый взгляд. Если к нам внимательно присмотреться, мы довольно-таки необычные люди. Необычность в том, что это марш мира, который дал Господь читание 500 лет назад для того, чтобы люди могли стать еще счастливее, чем они находятся сейчас. Поэтому то, что мы чем занимаемся, это определенный метод поклонения Богу. Есть разные виды и методы поклонения Всевышнему. Один из методов – это воспевание Господа Хари. Поэтому это действие, которое мы совершаем, оно предназначено для очищения души. Это есть такие же методы, как и в христианстве, мусульманстве, и в буддизме. То есть физически все усилия живого существования связаны к тому, чтобы человек вернулся обратно к Богу. Поэтому мы это делаем вот таким образом, потому что Господь, Он очень могуществен, очень красив, привлекателен. Поэтому мы радуемся, что есть Господь, и мы тем самым, как сказать, в простонародье, если объяснить, отдаем дань Ему в том, что Он нам помогает всем. То есть все, что вы видите вокруг, это принадлежит Всевышнему Богу. Вот. И животные, растения, пища, которую мы потребляем, все принадлежит Всевышнему. И мы таким методом простым, незатейливым, веселым, находчивым, мы, так сказать, молимся Богу. Поэтому более детально и подробно можно узнать в книгах, которые распространяют люди
Да. На сайте Кришна.ру можно все узнать о наших действиях, наших возможностях. То есть это доступный метод для того, чтобы очистить свое сознание. Каждое живое существо, оно хочет быть счастливым. Вот, поэтому вы можете тоже к нам присоединяться, воспевать это имя. Если вы не можете к нам присоединиться, присоединитесь к тому, к чему тянет ваше сердце. Это может быть ваша традиционная культура, христианство, мусульманство и так далее. То есть человек, у него есть право выбора. У нас у каждого есть право выбора, нас никто ничего не заставляет делать. Поэтому будьте счастливы, и мы пожелаем вам всего самого хорошего и замечательного. Если вас интересует то, чем вы занимаетесь, если вы хотите распространять книги, эписки с нашими фильмами, просто можно купить коллекцию, взять или за небольшие пожертвования и дома показать родственникам, знакомым, подарить друзьям на день рождения, на свадьбу и так далее, и так далее. А мы продолжим наше замечательное действие, которое называется «Санкиртана Яги». Пожалуйста.